и ставь его в трубу. Ух, щелкнул. Ага, и вот так. И еще вот так. Щелкнул нормально, да? Первый раз, да, щелкнуло. Ну, вот где-то как будто чуть повыше даже. Угу. О, вот тут вот, да, хорошо, когда да? замочку вниз, да, что-то прям внутри там щелкнуло. Вот так мы быстро восстанавливаем людей, переводим их в жизни, в живое, бодрое состояние тела, духа, заново омоложенным, оздоровленным, восстановленным. В путь!